Ребята, всем здорово, сегодня 9 мая, поздравляю вас с праздником. Да, пап? Да. Вот, мы идем в музей около завода. Как он называется, пап? Как он называется, этот музей? Да, ну типа того, короче, и будет много. Постараюсь сфоткать и сделать слайд-шоу из всех этих. Там надписи будут, и сами эти, ну, техника сама будет. И видахи про них будут тоже. А пока, ребята, мы будем идти туда, и мне купили флажок. Это видаха, там чуваки полетели, они выпускают какую-то синюю штуку. Вот, я обещал. Это подлодка, да, прикольная. Подлодка вот такая, там какая-то дичь стоит. Полетят они сейчас, вот. Сейчас кадры подниматься вот так будут, когда боком заходить, и все эти крылья сними, когда они сейчас, вот смотри, сейчас заходят вот так. Смотри, сейчас будет видно сейчас. Нет, далеко ушли. Сейчас развернутся. Блин, вот, ну вот, ладно. Вот, смотри. Окей, вон, я даже не вижу их на камере вообще. Вон. А, вон они. Снимай. Идут. Летят. Да, прикольно они летят, да, ебой. Где они? Я их уже потерял опять. А, вон они летят. Ха, она прикольно делается там. Винт, прикольный винт. Да, винт. Где папа? Я папу потерял. А, вот он. Потом план сфотку. Йоу, там кто-то что-то крутил. Йоу. Да, их крутят. Прикол. Йоу, это вертолеты какие-то летят, надо чуть-чуть увеличить. Воу, там российский флаг, там советский. Ебой. Все, ребята, пока. Йоу, ребята, я на вертолете. Вон опять летят. Там тут летит. И ебой, вон там они летят. Да, и вот тут какой-то чел еще сейчас летит. Где? Мне из-за солнца не видно. А, вон он. Да, ребят, папа говорит, типа, о, георгиевская лента, ебой, где эти вертолеты? А, вон они там улетели. Ебой. Все, ребята, я не знаю, что сейчас делать буду. Просто буду лазить сейчас, и сейчас отдам телефон папе. А потом полезу сюда. Кстати, да, вот, ребята, мне папа говорит технику все снимать. Техника такая, офигеть. Вертолет. Ебой, тут много вертолетов. Стараюсь на каждый залезть, но не буду снимать на каждом. На самолет ну какой-нибудь залезу, его засниму, и все, и хватит. И танчик будет. Да, ребята, пока. Пока что пока. А потом еще будет слайд-шоу, все такое далее. Ребята, я был уже вот на этом вертолете, но я не снял, потому что там залазить и слазить очень трудно, и у меня выпал телефон. Я залез на трактор. И ебой, ребята, это вертолет, и я сижу на каком-то самолете. Не вертолет, вот еще один вертолет. И тут что-то так, ну ладно. Я думаю, я пойду слазить. Вон вертолет, ебой. Сейчас буду слазить. Пап, я слазю. Хотя не. Я тут хочу походить. Тут ничего интересного нету, я прыгаю. Я прыгаю, ребят, ради вас. Тагил! О! Я тут думал так спрыгнуть, все шикарно было.
как бы в них не попасться. Ловушки. Не провалился. Я там уже наступала. Там ты не вылезешь. Очень. Там высоко. Ну ладно. Там высоко и очень узко. Я попробую. Попробуй. Здорово. Блин, все грязно, Никит. Привет, давай. Здорово. Прыгай. Да. Не бой, я выбрался. Угарище просто. Я еще хочу, только с другой стороны. Угарище просто. Класс. Да. Йоу. Сейчас подождем. Не самолет, да? Вертолет, ребята, там где-то вертолет. Да, я залез на вертолет. Ема. Тихо. Папа, тут вентиляция открывается. Его тут надо аккуратно снять. Да, смотри. Вот. Чё? Вон туда смотри. На небо. Я понял. Сейчас. Где он? Там что-то непонятно. Ну ладно. Смотрите, вот это самолет, но не откроется. Я обратно пойду. Ебой. Над нами прямо самолет. Да, его не видно на моей камере. Сейчас лезть надо. О, ребята, это кабинка. Угарище. Надо приблизить. Все равно ничего не видно. Я вижу что-то облака там какие-то, но самолет, вертолет. А, вон там он уже. Шарик полетел, пап. Там еще один самолет. Ебой, ребята, этот день становится намного лучше. Я постараюсь залезть вон сейчас на тот самолет. Да. Поэтому я пошел. Вот эти штуки открываются, не советую на них наступать. О, что-то упало. Они самолет сломали, пап. Папа, они самолет сломали. Они прыгали на крыле, они его сломали. Тоже самолет, как и вон тот, блин, черт, как вон тот. Ебой. Круто, я сейчас на него залезть хочу. Да-да, я его заснял уже. А сейчас я буду знать. Йоу, как дальше? Ладно, окей. Ебой, самолеты. Я их потерял, а не вон. Ебой, они куда улетели. А я буду скулить. Я папа. Привет, пап, я тут. Где ты бегаешь? Я вот на этот самолет залазил, снимал вертолетики. Я их уже заснял, где самолетики. Хочешь снимать? Смотри,
Сейчас летят, да. пойдут вверх, будут мертвую петлю делать. Смотри, смотри. Я смотрю. Вот, вон, день летят. Йо, я не вижу их уже из-за этого солнца. Йо, они вон там где-то. О, господи, что там вообще происходит? А, вон они. Или нет, я не знаю, короче, в жопу все. Йоу, самолеты опять летят. Йоу. Йоу, тут надо отойти. Ты вот сюда, вот они. Вот. Ты подожди, они же сюда будут лететь. Я не вижу, куда они летят из-за этого солнца. Ой, отлетел. Они расходятся. Йоу, там парашютисты, на солнце их не видно. Йоу. А ну они где-то там. Парашютисты. Смотри, вон. О, там реально чувак с флагом просто. Ой, парашют флаг российский. Ага, там вообще капец, они прыгнули. А куда самолеты делись? А, там по два чувака, наверное. Ты снял вот это? Да, я с флагом его снял прям четко. Теперь нужно полазить по танкам немного, а потом можем идти домой. А, не, мы еще там не были. Мы там не были на всяких электростанциях. Полазим по танкам, полазим тут по электростанции. Я вот к нему поп. Йоу-йоу-йоу. Черт, там вот. Зарем, ребята. Здесь там подлог упадет. Он спускается. Ладно, ребят. Думаю. Повторите! Йо, они там опять спускаются. Йо, он крутился. Все, ребят. Фух. Вон там еще один чувак сел. Резко, никуда. Я к чувакам сказал, я хочу к ним. Он упал вот отсюда километра 2 или 3. Надо до него сейчас идти. Нет, он вот за забором упал. Это тебе кажется вот здесь. Сверху, когда кажется, на тебя падает. А там он, блин, вон за хрен его знает где. Он же не будет, чтобы к людям прыгать. И удрал, блин. Вот это. Ну ладно. Что тут такое? Не знаю, что... Нет, наших бьют, атакуем на них. Было так некрасиво. Тут что-то поделать можно. Йоу, что за рычаг? Сырчка. Что? Стас, Топливо кончилось. Смотри. Можно, Давай еще. пацан, отойди. Я отошел. Или... А, ладно. Там то ли надо почетные штаны или... Ой, йоу, я что-то открыл. Ема. Та-да! Ты ничего ты открыл, ты хрень открыл. Спидометр. Йоу. А это ничего, ты тоже херня какая-то. Да, согласен. Ой, еще спидометры какие-то. Слышь? Спидометры еще какие-то, йоу. Аптечка! Где? Есть аптечка? Нет. Короче. Покрути. Раз, два,
Что тут еще? На газ, тормоз, тут что-то понажимать, тут что-нибудь поделать, тут нельзя, что-то укололку, там можно. Нифига тут стекла вообще. О, стреляйте! Стреляют, там можно зайти на зону и пули подсобирать. Мокрой салфеткой, а не горячей, потому что... Привет, Никит. Маха, туда залезть. Тебя что, тоже Никит зовут? Меня, да. Смотрите, это кстати. Шо, поехали. Да. Здорово. Сейчас. Что там? Тут закрыто. А, теперь тут на каждой проедет. Ё-моё, интересно, что тут? Тут говно какое-то. Тут что? Тут тоже. А, нет, там не говно, но там тоже что-то есть. Тут тоже ничего нет. Тут тоже ничего нет. Все. Наверное, сейчас это был тот ливень. Офигеть. Ничего не. Вот вопрос, офигеть. Ой, ю-ю-ю. Мы идем в окопе. Тут можно вылезти. Тут можно вылезти. И я смотрю, потому что... блин, тут... Ветер еще. Это типа когда... Матвей, идем обратно, Матвей! Фильмец. Пойдем. Вот можно залезть. Но я слезу. Тут тоже можно залезть. Но я хочу. Ну ладно, пробуй. Ладно, ребят, я думаю, буду прощаться, и шарик в честь вас улетает. Пока, ребят, с праздником вас. С 9 мая вас, ребята, с праздником, да. Где мой папа? Все, я дошел до папы, и теперь я прощаюсь. Йоу, ребята, я возвращаюсь домой. И, ребят, у меня есть радостная новость для меня. Ну, для вас не знаю, но теперь будут выходить видахи очень долгие. Потому что мой телефон что-то сделался так, что он начал сохранять все на SD-карту, и фотографии, и видахи. И когда я монтажирую видахи, он тоже все это скидывает на SD-карту. И теперь это хорошая новость для меня. И будет, наверное, это все в хорошем качестве. Да. И вот мой подъезд вон там. Вот. Да. Я в него возвращаюсь. Мне купили попить, купили флажок. Я там в самом начале так рассказывал. И, ребята, будет... И будет... Вот я не знаю, что это. И будет... Что будет? Будет на SD-карту все скидываться, я буду это и я буду монтировать видахи для вас, я забыл, что я хотел сказать, и все такое далее. Сейчас, подожди, я магнитики покажу своим подписчикам. И, ребята, мне купили вот такой, вот такой вот самарский флаг, магнитик, и вот такой вот флажок, бутылочка, вот флажок, вот Самара Россия магнитик, и еще вот такой вот, блин, где?
Тольятти, Тольятти, и это на картинке Татищев же, да? На коне, на Варпаче. Вот, тоже. Ну ладно, ребят, я думаю, буду прощаться с вами. Пока. Ребята, вы думаете, влог. Да, вот это. О, кстати, это моя перчатка. Она прям не впритык. Прям такая четкая. Пахнет она очень странно. Ну, короче, мне сделали такую перестановку. Вот так моя комната сейчас выглядит. Флажок, магнит. Это я. Это мне Зарфен нарисовал. Да, ребят, пока. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. И ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Ни ночи битву трудную вели, этот день мы приближали как могли. Этот день Победы порохом промах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.
победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Начинай мне фоткать. Я что буду? Нет, вот когда классный. Костя, сколько я за это бабок отложил? Йоу, черт. Хоть как видно, вдалеке что-то. О, смотри, сейчас будет. Йоу, я просто это на рандом делаю. Да фиг знает. Все равно не видно. Ты потом в конце пойдешь, который самый красивый в конце. Это мне тоже. Я смотреть хочу. Ема, он огромный. Не хочу. Что ты просто? Да, я не так быстро. Она такая же привередливая, как моя мама. Опять. Завтра это, мать. Серьезно, вы что, у меня праздник. На фоне людей.
Нога чешется что-то. Нога чешется, говорю. Йоу, четко прям. Сейчас много будет. Йоу! Ема какой он огромный. Опять огромный. Вот это большой, правда? Еще большая, высоко, смотри, пошла. Йоу, уже 7 минут. Ема, он огромный. Задолбал это телефон. Самые большие прям просрал за ним. Давай. Я в тебя верю, давай, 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 давай.
Жесть. Ой, я не успеваю, он что-нибудь такие Что, все, конец?